Дорога дягбо, а иным беден. Ревину умут, и удив тором гупкутчип. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем учить слова на венском языке. Тема называется «Зима». Туани хэйен. Туани хэйен. Январь. Эвримир. Эвримир. Февраль. Туаниду эвэхэл ольмидёт. Туаниду эвэхэл ольмидёт. Зимой охотятся. Олики. Олики – белка. Олики – бокату бокаттиваттын. Олики – бокату бокаттиваттын. Белка грызет орешки. Нелик. Нелик – гнездо белки. Олики мэнгти биваттын, хадун хамаканда биваттын. Олики мэнгти биваттын, хадун хамаканда биваттын. Белки серые, иногда бывают с рыжими хвостиками. Амму хояу олики у бакрин. Амму хояу олики у бакрин. Отец добыл много белок. Хэгэп. Хэгэп – соболь. Хэгэп ингатын хонот. Нян хинэм ням. Хэгэп ингатын хонот. Нян хинэм ням. Шкурка соболя очень красивая и износостойкая. Хэгэп хомыргыч. Нян хаукы. Хэгэп хомыргыч. Нян хаукы. Он очень умный и хитрый зверек. Мунрукан. Мунрукан – заяц. Мунрукан – хяду дебботтын. Мунрукан – хяду дебботтын. Заяц питается корой тальника. Энтири. Энтири. Глухарь. Исаула энтири хохоя. Исаула энтири хохоя. В лесу много глухарей. Энтири нод. Глухарь – красивая птица. Эревину умут, эудил торову куттуп. Теп бахалдырик лавари стала даурит. Сегодня мы учили слова на венском языке «Зима». До свидания, дорогие друзья!